Сегодня 29 марта. Аргентина, Буэнос-Айрес, осень. Кратко контекст. С 23 марта по 25 марта как минимум 12 россиян, в том числе и я, получили предписание о депортации. Это были выходные дни. Все эти люди посетили миграционную службу 23 или 24 февраля для пролонгации туристического пребывания. Граждане РФ могут находиться на территории Аргентины как туристы 90 дней. Для дальнейшего пребывания нужно выбрать одно из решений. Первое – это резиденция. Ее можно получить по пути образования или лечения, или как родственник, если у вас произошли роды или свадьба. Второй способ – можно продлить туристическое пребывание. Этим как раз мы и воспользовались, так как не успевали сделать другую резиденцию с 90 дней. Это право дается соглашением между Аргентиной и Российской Федерацией, но не является обязательным для исполнения со стороны государств. В 2022 году все работало, и был план поступить точно так же, но что-то пошло не так. Есть еще третий способ – оставаться в стране нелегально. Никого не знаю, кто бы так делал, но в целом в стране нет дела до твоего статуса, пока ты или что-то не нарушил, или до того, как ты захотел что-то купить дорогостоящее, как машину или квартиру. В этом случае придется все-таки представить резиденцию. Получается, что предписание получили те, кто продлевались как туристы. Что же дальше? В минувшие выходные мы проработали несколько вариантов. Первое – обратиться в комиссию по миграции. Это государственная организация, находится на улице 25 мая. Этот адрес указан в предписании на первой странице внизу, где черный мелкий шрифт. Они помогают малоимущим с доходом менее 140 тысяч песо. На человека или на семью я как-то не разобрался. По курсу Blue Dollar это $370. В чем, собственно, помощь? Они собирают данные в виде интервью с тобой и самостоятельно пишут обоснование того, что миграционная служба погорячилась, и того доброго сеньора и его семью нужно оставить в стране. Адвокат этой организации подаст апелляцию, и дальше они будут поддерживать и дирижировать каждый шаг. Это услуги по сопровождению. Забегая вперед, скажу, что для нашей семьи они так и сделали. И мы являемся первыми и, к сожалению, единственными в день записи, кому оформили апелляцию. Наше дело они взяли, так как у нас близится день родов, и они решили снизить уровень стресса, обрушившегося на нас. Дело ребят, которые идут по пути образования, они не взяли, но они сделали шаблон, рыбу, заявление для миграционной службы, в котором обосновывается, почему ребятам нужно остаться в стране, почему их можно оставить в стране. И кроме того, эта комиссия по миграции, они созвонились с миграционной службой, сказали, что к ним будут поступать апелляции, договорились, чтобы людей не посылали, не футболили, и организовали прием. Кроме этого, они обсудили возможность помощи со стороны некоммерческой организации, которая предоставляет адвокатов для подобных судебных дел. И те, судя по всему, не отказали. Они находятся во Флоресте и работают с 4 часов вечера. Туда я и хотел поехать, если бы мне не помогли на 25 мая. В это суетное время приходится некоторые вещи делать на ходу. Хотел добавить по поводу интервью. В комиссии по миграции мы провели очень много времени. Почему?
Большую часть занял диалог с сотрудником этой комиссии. Он интересовался полной хронологией событий, когда мы въехали на территорию, проверил штампы в паспортах. После этого он попросил все документы, которые связаны с беременностью, карта из госпиталя, подтверждение предварительного дня родов. У меня старший сын ходит в садик, также нужно было предоставить справку из садика. Далее вопросы касались доходов и расходов, их нужно было рассказать, и они записали их со слов. Никаких подтверждений они не спрашивали. Очень он старался вести себя деликатно и спрашивал, какие есть доходы, от чего, как они подтверждаются, но вот документов не запросил. При этом я ему все доходы назвал в рублях, объяснил, что достаточно сложно это все перевести в песо из-за разницы курса, и предложил ему все указать в рублях. Он согласился и дальше через приложение Google конвертировал это все в доллары, записал в справке обо мне данные и в рублях, и в долларах. Также он с моих слов указал наши расходы, которые складываются из аренды и из каких-то повседневных трат. У меня получилось, что я трачу больше, чем зарабатываю. Такая динамика была. Повлияла на их решение или нет, не знаю. У ребят, у студентов такая же динамика, но вот им все равно отказали. Пум-пум-пум. Что еще? Он спрашивал, есть ли у меня счета в Аргентине. Я сказал, что нет. Он сказал, может быть, есть счета в других банках. Я ему объяснил, что да. Он говорит, какие карточки есть? Я ему объяснил, что карточки-то есть, но они не работают. В связи с этим появился вопрос, а как же я получаю деньги из своих сбережений? Здесь я немножко замешкался, и мне непонятно было, как это ответить. Я сказал крипта, на что он очень аккуратно сказал криптовалюта. На что он сказал, все нормально, у нас это все легально, мы этим пользуемся, вообще не переживай. Но в документе, в справке по общению со мной, он это не указал. Не знаю почему, просто не указал. Вот, после этого он распечатал документ, мне нужно было его подписать, и этот документ ушел на рассмотрение главному юристу, главному адвокату, и они сделали вывод, что они берутся за наше дело. На данный момент я все документы отправил, получил подтверждение через WhatsApp о том, что от меня больше ничего не требуется. И также у нас есть договоренность, что когда у меня родится ребенок, и я оформлю свидетельство о рождении, я должен буду им его направить. И с этим свидетельством о рождении они будут обращаться в миграционку для того, чтобы изменить статус мой. Все, в комиссии по миграции я провел 5 часов. Мне и ребятам очень помогла девчонка Анастасия с отличным испанским. Она будущий студент, и у нее нет предписания на данный момент, но она хотела разобраться в вопросе и минимизировать свои риски. Хотелось бы таких специалистов в структурах по защите прав человека. По результатам этого Анастасия написала статью с подобным пошаговой инструкцией, что мы сделали, и с контактами и адресами. Эта информация должна помочь остальным решить свой вопрос. И я вижу, что многие воспользовались этим алгоритмом, написали свои обоснования и сегодня утром направились в миграционную службу. Будем следить за тем, что у них получится. Кроме работы с миграционной комиссией, есть еще второй вариант решения пути.
можно обратиться сразу к платному адвокату. И, конечно же, мы прорабатывали и этот вариант. Этот адвокат, он полностью возьмет дело под свой контроль и защитит вас. Мы получили предложения с разными ценами, от $300 за человека до 1500 на семью. И пока что по этому пути мы не пошли. Хочется найти менее затратное решение. Ну, что, собственно, у меня и получилось, и я надеюсь, что у остальных ребят также получится, потому что можно первый шаг сделать самостоятельно, не прибегая к какой-либо помощи. А если вдруг миграционная служба предоставит отказ, то в этом случае я бы искал помощи со стороны некоммерческих организаций или попытался объединить усилия и сформировать общий иск. Но нужно понимать, что у всех дела разные, и может быть проще... Ой, ладно, я не юрист. Здравый смысл подсказывает, что дела должны быть сортированы каким-то общим параметрам. То есть, допустим, те, кто ждет детей, или те, кто учатся, или те, кто рантье. Иначе дело может затянуться, и тут тоже надо взвешивать риски. Кому-то это на руку, чтобы просто подольше потянуть резину, и потом будет, что будет. А кто-то ждет рождения ребенка, как мы, например, и мне не хочется сильно затягивать время, потому что в дальнейшем я уже смогу подать документы на ВНЖ в качестве другой категории. То же самое касается студентов, которые не успели оформить учебную визу, ну или учебную резиденцию. В основном проблема в том, что они ждут документов из России. И как только появятся документы, конечно же, они захотят оформить эту резиденцию. Желаю нам всем успехов на этом пути. И спасибо аргентинцам особенно за поддержку, которые пишут на эти видео в Инстаграме и в Ютубе. Спасибо вам большое. Я уверен, что у нас все получится. Я со своей стороны пытаюсь сейчас понять первопричины этого. И все, что я сделал, я написал письма на открытые социальные аккаунты миграционной службы, и в том числе директору миграционной службы. И те, кто не подвержен депортации и хочет помочь, направьте свои усилия вот в эту сторону. Давайте поймем, почему вообще такое происходит, какая дальнейшая политика миграционной службы по части людей с российским паспортом. Потому что ведь только люди с российским паспортом получили такие предписания, но не китайцы, не европейцы, или я не слышал, чтобы с такими проблемами обращались мигранты из других стран Латинской Америки. Почему я делаю вывод, что нет таких заявлений? На основании комиссии по миграции и тому, как ведется диалог с миграционной службой. Они не говорят, что это носит какой-то массовый характер. Вообще ответы достаточно скупые, и как будто бы служащие на местах, они сами не понимают, что вообще происходит. И у них появилась новая работа. Сотрудник миграционной комиссии потратил на 2 семьи целый день. Целый день он потратил всего на 2 семьи. И, конечно, с такой производительностью, если они сейчас получат более 100 обращений за день, они утонут в этих делах.
Ладно, пойдем дальше разбираться. Пока.